Вчера Даша пришла с корпоратива, подарила мне такую печку классную. Мультиварку. Мультиварка. В общем, я ее прячу, чтобы... Ой, куда я ее спрячу от котов? Никуда не спрячу. Мою... Ну ладно. Сейчас Да ладно, там она в коробке ж. Сейчас мы уезжаем, Даша с нами едет Новый год встречать. Мы уезжаем встречать Новый год к нашим животным. То есть сейчас 31 число. Мы сейчас быстренько на машину, 8:30, оставляем 3 кошек дома. Сонюшка, все, мы тебя оставляем. То есть ловушку оставляем Соню и Машу, 2 старушечек. И сами едем сейчас на дачу. Жорика взяли, Люсика, Дашу, папа, я. Все, всем привет. Покажем, как мы приехали. Угу. Сегодня для наших котиков тоже будет праздник. Я вообще такое покупаю редко, потому что у меня много котов, и это очень дорого. А сегодня такой праздник. Кстати, нам за этот месяц пришло от вас, дорогие подписчики, 2000 гривен. Чуть-чуть больше. Поэтому мы думали, успеем в этот раз что-то купить, но не успели. Мы в следующий раз приедем на работу на Рождество. И я зайду специально в зоомагазин. Можно было всякого там корма купить, мокрого, сухого, но это будет неинтересно и не запоминающее. Я хочу что-то купить там из предметов для животных, чтобы это было там запоминающее. Это первые деньги, которые прислали мне люди. Мне жутко неудобно вообще просить, но немножко просто подустала уже, поэтому большое всем спасибо. Я каждого назову поименно, и мы обязательно в следующий раз придумаем, что на эти деньги купить. А пока я покупаю корм, я уже купила всяких там обрезков, купила сухого корма на 1000 гривен. А сейчас хочу тоже, чтобы у котов был Новый год. Витя наварил собакам каши классной, очень гречневой, с обрезками. А я котам куплю такие вот консервы, они здесь по акции. И будет сегодня и завтра у них тоже праздник. Мы сейчас купаемся и едем к нашему дому. Встречал. Короче, у нас не зима, не Новый год, а какая-то жопа. Извините за выражение. Воды, дождя, все поразмокало. Малые ночевали ночку одну на уличке, да? Зайки мои золотули. Даша привет, сейчас Даша выйдет. Будет вас снимать целые сутки. Какой нам Маша испекла торт? Это торт для людей. Подружка Маша у меня такой испекла нам новогодний торт. Мы приехали на дачу. Все мокрые. У нас погода не новогодняя совсем. Какой-то ужас. Слякоть, все порастаивало. Чапки мокрые, коты все мокрые. А торт красивый. Называется пудинговый, по-моему. Очень вкусный. А что ты им даешь? Я же купила им консервы. Они вкуснячие такие. Так, давайте кушать быстро. Боже, одни хвосты. Давайте новогодний ужин. Новогодний ужин, вкусненькие консервочки. Давай. Конечно, обычненькие с магазина АТБ, но что сделаешь? Так, неудобно. Даш, давай я на полу кому-то дам. Давай. Давай. Лёня, иди сюда. Тебя хотели видеть. Как там Клёпа? Как там Клёпа? Клёпа затерялась. Маленькая клёпа. Маленькая Клёпа. Смотри, какая маленькая Клёпа. Давай на стульчике. Подожди, тарелка. Тарелка. Что такое? Не всем дала, сейчас дам. А ну, покажи Чапу. Сейчас. Урвала Такое, кусок. урвала кусок. Так, вкусно, вкусно. Вкусно. Вот вторая. Вторая. Купили Даше новое одеяло. Клёп, ты где? Вкусно? На, мамульки, на. Вкусно? Как вкусно. Вкусно. Ну, и такое впечатление, что они не ели, понимаешь, сколько корма, сколько всего и сухого корма, и какого хочешь. Сейчас будем готовить. Давайте, мы покушаем. Потом Витя сварил каши им вкуснячий. Люсик он не досталось, Люсик, иди, Люсик. сыночка, моя, иди, ты не видишь, да? Дай в комнате ему. Ну пусть он хочет в компании поесть. Мне нравится. Ему нравится на столе в компании, пусть кушает. Давай, кот. Давай. Там нашу чапу едят вкусно. Главное, что Чапа идет. Это вам сейчас побудете в этой комнате. Даша, мы их всех на ночь выгоним. Потому что они тебе не дают Никогда поспать. не кидается. Моя зайка. Самая Самая благородная интеллигентная кошечка моя. Давай, Котя. Красавица. Иди, моя девочка. И Надюша здесь. Давайте я вам здесь дам.
Ой, вкуснятина. Скажи, нам сухой корм надоел уже. Сухим кормом кормить котов это все равно, что человек питается всю жизнь в Макдональдсе. Это что-то и натуральное. Ну это, конечно, не натуральное, но мы иногда даем натуральное. Мусюнечка, давай. Нести с Юлечкой. Так, это такое у нас, Даша, одеяло. Сейчас нам новое запачкают. Так воно що Это там? мы приехали, у нас в доме так прохладненько. Коты себя вели хорошо. Практически ничего не понаделывали. Практически. Это не значит, что ничего. Мы уже убрали. Сейчас будем готовить новогодний стол. Папа наварил каши еще. Давайте кушать кашу. Чап. Чапы. Ну что за кусок мяса во рту? Вот скажи, это что за крадло малое? На. Он вареная гречечка. Не сильно-то они голодные. Ну, правда, сухой корм они весь поели. На. Кто будет гречку с мясом? Давайте вам еще гречку с мясом. Давайте вам тарелку мыть. Все, наслаждайтесь этой комнатой, потому что скоро я вас выгоню. Давай. Давай. Кушайте. Короче, не хотят они кашу. Детям твою есть, а собаки большие будут есть. Поедят, ой, Так, пошла я больших собак. ты больших давай. Да. Идем будить Дашу, идем. Пришли Дашу будить, да? Ой, пришли Дашу будить. Даша укрыта с головой, да? Ой, пришли Дашу будить. Жора, а ты что, на кровать залез? Да я же его на улицу не пускала, вернее, пускала, лапы вытерла дурачку. Только грязи носит. Ты, свинка Пеппи. А ты что там стоишь? Газелюшка, запрыгивай. Запрыгивай давай. Даша, смотри, чтобы не грызнул. Он такой парень у нас, очень-очень-очень странный. Скоро мы тебе поедем, наверное, сыночек, обрежем одно место. Не будешь ты такой агрессивный, как мне написали. Читала комментарии, как написали, что если собаку кастрировать, то будет нормальная собака, а не агрессивный. Ну все. Будите Дашу, да, сейчас будем супчик варить, да. Да, будем супчик варить и будем гулять с собаками. Даша на улице, это капец просто. На улице хуже погоды не придумаешь новогодней. Столько грязи, столько луж, что-то не видно нашего этого жучка. Очень красиво, по Дашиному новому одеялу. Ну что, ты выспалась, Даша? Не выспалась? А тебе сколько надо? 3 суток спать, чтобы выспаться, да? Понятно. Ну все, давай будем вставать, да их с ними гулять. Так, я лягла отдыхать. Кто тут мне мешает? Кто это? Кто это? Леся, ты? Даша, кто это? Леся. Леся сопит. Жора, я тебя боюсь. Жора, я тебя боюсь. Ты знаешь это? Ну вот 1 января. Хочу отдохнуть, полежать. И что это такое, а? Вот хорошо, что я сегодня Даше дверь закрыла. И дали выспаться Даше. Правда, Жорик? Дали Даше выспаться. На Дашину постель скажут. Ну вообще скажи, антисанитария какая-то. Лезь. Так они все чистенькие, чего? Ну они все чистенькие. Лапа чистая, покажи. Чистая. Лапа чистая? Чистая. Чистая лапа. Он на улицу просится, я его не выпускаю, потому что он сейчас будет мне только грязь нести. Ну да. Это я вот еще так могу его подержать, но Жора не ближе, ни на 1 сантиметр. Ты слышал? Потому что мама, Даша когда-то без губы осталась 3 года назад, укусил Дашу, ездили к врачу, к хирургу зашивать губу. Это лоб мне прокусил, он уже нормально, заживает понемножку. Жор, ты там что, знаешь, что про тебя говорят, да, Жор? Да. Он Слушай видит, да. внимательно, да. Он знает. Давайте, у нас сегодня такой насыщенный день. Просто насыщенный, пренасыщенный. Даша приехала на 1 день. Надо поснимать вас, надо к Ричи сходить. Сегодня будем, Даша, Чап знакомить с жучком. О, отлично. У нас еще Чапа не знакомый с жучком. Хорошо. Хорошо. Ну что, идем вставать, варить новогодний супчик.